С вами Айти лайк, -like, и мы играем в игру Зерио. Вот я уже набираю свой никнейм. Вы думаю, поняли, какой, какой он будет. Мио Айти лайк. Потому что я здесь подписана так. Сейчас мы начнем играть. Вот мы начали. Мы такие все розовенькие. Это, наверное, игра похожа на Агарио, смотря про то, что у меня одноклассники играют в нее. Видела видео про нее, решила сама снять. Ну вот мы такие розовые лак, если видно или что-то, вот мы э, съедаем такие штучки, о, мы даже можем друг друга кушать, видимо, о, мы там какие-то штучки отбросы оставляем, видимо, э, ой, что-то не могу съесть, что ж, вот мы так, о, уже скушали, мы, мы сейчас будем большие такие, мы будем такие большие, очень мы свои вещей оставляем. Сейчас мы вырастем. Так. О, они даже некоторые, может, сами, дви... сами двигаться? Да уж. Сейчас попробуем. О, нет, он больше нас был. О, реклама опять. Давайте еще раз попробуем. Вот мы, ник, мое снова начинаем. Все, мы теперь оранжевые. Мой ник видно. Давайте будем кушать, кушать. Кушаем. Он уже мы побольше такие. Планшет у меня глющий Сейчас посмотрим. Так, видим, видим. Что дальше у нас есть? Вон такие мельчи у нас есть. Мелкотня. Не будем ее пока что трогать. Давайте пока что будем просто кушать. Просто кушать будем. Вот. Так. Что там дальше нам делать? Сейчас покушаем. Да, про него не очень много знаю. Но вообще она как вроде бы хорошая игра. Такая вот. Более-менее вот э, нормальная. Сейчас попробуем кушать кого-то. Или может не будем кушать. Или нас, может быть, кушает. Но она очень похожа на Агарио, Ну, немножко другая. Почему вот, я сдохла? О, опять какая-то реклама. Ну, э, прощайте, подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Бай-бай, с вами Билла Мио.